Сегодня мы с вами разберем самый популярный вопрос, как наточить нож электрической мясорубки. Мы возьмем обычное зеркало, вот такой вот, лист 400 и вот такой вот лист 800 наждачной бумаги. Обычная, бумажная, самая дешевая из магазина, там 12-15 рублей за листок. И вот такими вот круговыми движениями восьмеркой начинаем точить. Аккуратно, сильно не давим. Соответственно, выравниваем нож вот таким вот образом. Это дело совершенно не быстрое. За 5 минут этого процесса ничего не произойдет. Минимум закладывайте на заточку ножа минут 30-40. Спустя 15 минут примерно заточки мы с вами получаем вот такой вот ножичек. И все то же самое делаем с решеткой, но не так долго, потому что решетка в хорошем состоянии. И вот таким вот образом немножечко обновляем ее. Точили, сравняли и получили вот такую вот красоту. Соответственно, наш нож и наша решетка полностью соприкасается с решеткой. Посмотрите. То есть мы с вами уже плоскость выровняли, да? Плоскость выровняли. Теперь нам нужно еще немножко ее подправить на 800 наждачной бумаге. И продолжаем делать все то же самое, только на 800. Еще примерно по 10 минут на нож и по 10 минут на решетку. А тестировать мы с вами будем вот на такой вот свинине. Опа, здесь у меня еще кусочек говядины. Убираем. Вот такой вот шмат свинины. Посмотрите, здесь и жилы, и пленки. Вот здесь вот все это есть. Здесь у меня уже готова курица с говядиной, которую мы будем тестировать. Ну и приступим. Для начала попробуем курицу. Так, с курицей проблем у нас не возникло. Все вылетело как из пробки. Посмотрите, фарш довольно-таки хороший. Говядина абсолютно так же, посмотрите, изумительно просто выскочила. Так, и все. И последняя, вот свинина. Вот это самая жесткая для всех мясорубок. То есть вот эти вот соединительные ткани, которые ни хрена не перекручиваются, все наматывается. Пробуем. Посмотрите, я кладу прям полную закладку, да, то есть вот так вот целиком. И вылетает все на раз-два. Результата мы с вами добились. Мясо перекрутили. Вот такое вот количество фарша у нас получилось. Все отлично. Мясо накручено. Ножи наточены. Подписывайся на канал, ставь лайки и пиши комментарии. Увидимся в следующем видео. Здесь все уже давным-давно заржавело. Все грани уже слизаны. То есть здесь уже даже никакого намека на режущую кромку нету. И давайте приступим. Мы взяли две наждачные бумаги. Номером 400 и номером 800. Они на бумажной основе. И затачивать мы будем сначала на вот этой, потом на вот этой 800. Все. Вот так вот закрасим наш нож. Делаем это для того, чтобы сразу посмотреть, где схватывает, а где не схватывает. Добавим пару капелек водички. Вот так вот. Буквально чуть-чуть. И вот так вот затачиваем. Так сказать, небольшой восьмерочкой. Смотрим, где у нас соприкасается. Соприкасается у нас практически везде. Посмотрите. То есть нет тех мест, где нож у нас не соприкасается с наждачной бумагой. Соответственно, все у нас прекрасно. Плоскость ровная. Продолжаем точить. Подвижный нож мы слегка обновили. Теперь неподвижный нож сетку мы с вами должны обновить. И будем видеть сразу, где у нас цепляет, где не цепляет, имеет она там бочкообразность, как пишут, или нет. Все, закрасили. Кстати сказать, кто говорил, что мясо из мясорубки выходит давленное, диаметр данного отверстия 3,5 мм. И уж точно рубленый фарш на хинкале вы через вот такую сеточку не прокрутите. И здесь мы с вами точили нож, здесь мы точим сетку. Прям то же самое все. Что по всей плоскости идет у нас заточка. То есть вот мы вытерли. Все. Вся сетка у нас обновилась. Обработав решетку и нож на 400, мы с вами все то же самое делаем на 800. Ножик стал как новенький прямо.
Заточку мы с вами закончили. Притирку мы с вами закончили. Посмотрите. Посмотрите, насколько хорошо прилегает нож к решетке. Посмотрите. А следом, дорогие друзья, нам нужно капнуть вовнутрь капельку масла. Если у вас есть пипетка, удивительно и будет прекрасно. У нас в данном случае нет, так что мы будем капать прямо вот так вот. Если у вас все получилось правильно, то ручка мясорубки ни в коем случае не должна сама проваливаться, либо улетать куда-то вверх и вниз. Она должна быть мягко, но плотно двигаться. Вот таким вот образом. Мясо просто выстреливает прям из мясорубки. Посмотрите, как хорошо крутится. Просто без каких-либо усилий. Посмотрите, какой прекрасный фарш. Я думаю, в этот раз мы еще раз доказали, что с помощью домашних средств можно с легкостью наточить старую советскую мясорубку. Не обязательно тратить деньги на мастеров и покупать новые ножи.